Сегодня мы испытаем печку-щепочницу в полевых условиях. В качестве соусов используем ватный диск. Начнем растапливать щепок. Да, дети. У них там палатка, ну там может несколько палаток. На 8 точно. Да. Ляги берем, уверен, прям. Хотя, блядь, надо одного ставить. Спичку. Я не вижу просто ничего. Дым в глаза. Первая партия пойдет. Рядом костер дымится. Коля, встань. О, пошел процесс. Хотя бы километр развеяли. Пошла жара. Создай небольшую тень. Костерчик был видно. Поставим на подготовленную поверхность. Сгорается махом. Вода готова? Да, вода готова. Мы выльем ее в котелок. Здесь пол-литра. И посмотрим, как она будет кипеть. Я думаю, уже можно. Пусть получше сгорится. В Центральном парке народ ходит. А как же известность? Вот. Ну пусть немножко прогорит. Выключим. Тихо. Право, лево. Чуваки, блядь, кипятиво бывает. Клееная, блядь, И вот суть эксперимента. Попробовать, как хорошо или плохо будет кипеть вода. Безопасность прежде всего. Одеваем перчатки, потому что жара идет очень сильная. Покажите, пожалуйста, крупным планом. Перчатки имею в виду. Нет, вот, да, кожа. Да, кожа. 0,6 литра воды. Котелок. Котелок на огонь. Время, пожалуйста. 11 часов 11 минут. Засечем, сколько будет закипать. Пошла жара. Итак, 11 минут. Но пока вода закипает, будем жарить зефир на огне. Так, итог эксперимента. Если не использовать таганок, вода в принципе нагревается, но ей не хватает силы, чтобы закипать. Как только я его чуток приподнимаю, видно, вода начинает кипеть. И закипать буквально тут же. Как только ставлю, кипячение становится слабее и буквально сходит на нет. Вывод: нужно сделать таганок. В общем, маршмеллоу удался. полный маршмеллоу.